Что, блядь, с другой стороны такая же хуйня. Ту подтянули, это начала свистеть. Слушаем поближе, прям делаем. Вот этот свист, это опять та же резинка, блядь, что и с той стороны. Потому что неправильно установлен рычаг, блядь. Что тот, что этот, блядь, это пиздец какой-то, нахуй. Короче, блядь, меня кто-то проклял, походу, блядь. Стакан въебало теперь. То есть смотрим. Едешь на кочках. Вот этот стук, это стакан въебал, нахуй. Ой, блядь, я хуй знает, натуре прокляли меня, что ли, блядь, кто-то нахуй. Все, до субботы она не движется, иначе нахуй опорный подшипник вырвет и полностью лонжерон оторвет. Сейчас наглядно покажу, какая была у меня причина. То есть у многих причина это опорник шаровый, это стойка, это тормоза не отпускают и происходит такой свист противный. У меня начался вот этот свист после ремонта, когда мы шаровый опорник поменяли. Все, больше мы по нему не трогали. Вот наглядный пример, это мой старый рычаг. Вот так рычаг выглядит. По звуку это именно резинка. То есть, возможно, она здесь свистела, я думал. Возможно, шаровые. В итоге залезли, сейчас на яму заехали. Именно не на подъемник, а на яму. Человек залез в яму, я начал трясти машину и обнаружили. Короче, сайлентблок, вот он находится где. Он резина, вот это вот идет резина. В итоге, когда его поднимали, на видосе есть, что донкратили и ставили рычаг вот так ровно, чтобы он не так висел, а ровно, крыльчатка вот это была. И затягивали. В итоге просто перетянули. Все, свис найден. Немного ослабили болт. И все пропало. Всем пока.